Всем здравствуйте. Ну что, такое легкое сравнение, было скучно. Вот комфорт-мат, хваленый российский материал, и наш украинский вместе с Европой СТК. Ну и смотрим, смотрите, ну. Вообще просто это пипец, простите за выражение, что это за говно, который просто течет. А наш украинский материал, блин, посмотрите, он не течет, и он тяжелее снимается. Смотри, какая основа. То есть он никогда в жизни, блядь, не отлипнет. А это, блин, смотрите, блин, просто течет. Тут такого нету. Этот просто, блин. Вот вам сравнение материалов вибродемпфирующих.